субботу в Самарской области пасмурно, пройдет дождь, 10-12 тепла, днем, ночью 6-8 выше 0, ветер юго-восточный 3-5 метров в секунду. В Сызрани пасмурное небо, дождь, днем плюс 11, ночью плюс 8, ветер юго-восточный 4 метра в секунду. В Тольятти тучи, дождь, днем 11 с плюсом, ночью 8 выше 0, юго-восточный 4 метра в секунду. В Самаре пасмурно и дождь, днем плюс 11, ночью 7 с плюсом, юго-восточный 3 метра в секунду, атмосферное давление 747 миллиметров ртутного столба, влажность воздуха 71%, слабая геомагнитная буря. Прогноз погоды предоставлен погодным порталом kismeteo.ru.